Посмотри внимательней, мой король, он запостил 4 эмоджи, а лимит 3. Ой. Значит, он нарушил правила? Он их разрушил. Стоит ли нам его забанить? Нет. Убить. Нарушители правил заслуживают смерти. Хорошо, прощай, Евген. Что? Прочитай правила. Не пинговать став, мини-моддинг. Но еще я видел твою заявку на мода. Отклонена. Нет! Пан Евген пингует меня! Выкуси! Тебе никогда не получить доступ в чат модерации. Белуга! Чата модерации не существует. Конечно же существует. Я могу видеть скрытые каналы. Как? Я модифицировал свой ДС. Мне помог Скитл.